Ладно, ребята, всем привет. Ой. И сегодня мы с вами будем трейдить яблочки золотые. На все трейды мы будем соглашаться. Так, давайте к подаркам. Так. Сервер, ну не знаю. Донатеров не так много. Значит, пойдемте за золотыми яблочками. Где моя Дингу? Дингу мою. Не знаю, Динго это какого рода. Наверное, это Динго, но не знаю, может он Динго. Извините, что я такая неграмотейка. Надо побольше яблок взять, золотых и не золотых. Мне один раз за золотые яблочки зайчика, по-моему, дали. Я не помню. Но мне что-то хорошее один раз дали. Прям хорошее, чтобы... Фу, что я говорю, не знаю. Давайте брать яблочки и не отвлекаться. Мало. Чё? Понятно, я больше не могу их взять. Ну и ладно, какашки какие. Ладно. Давайте тогда их трейдить, потом еще возьмем. Или не знаю. Везде я буду ставить галочку. Хотя вот... Ой, я хочу есть. Бутер. Легендарный бутер. Давайте поедим его. Покушаем. И я кину трейд вот этой вот девочки. Наверное. О, мне кинули трейд. Это очень хорошо. Сейчас будем отдавать яблоки. Ну, блин, мне кажется, она просто дразнится. А я не знаю, где вот эти вот розовые продавались, но они ультра редкие. Я таких не видела. Видите, какие они красивые. А прикол, он согласится. Ну, конечно же, я уверена была в этом. Это она или нет? Нет, не она. Прими трейд, не она. Не она-ка. Чего я так много чего хочу? Лиспет. Вот жалко нет голосового чата. Я бы сказала please pet. Ах ты ж. Please pet. Да хватит понтоваться. Ты ничего можешь не давать. Просто так отдаите золотые яблоки. О, давай. Вот девке просто повезло. Кто это был-то? Ага. Кто продает лимонад, пиши я. Мне нужен лимонад. Так, сейчас поставлю сама лимонад, кстати. Где он у меня? В кемпинг это классно, но это не классно. Один. Полетели, я бы сказала. Да, полетели, все. Так. Так, я зефирку съем. Она быстро кушается. О боже, пацан, тебя напугалась. Хотя в кемпинге обычно все... О, смотрите, мне лимонад кто-то купил. Это так мило. Спасибо. Так, теперь идем в кемпинг за 200. Динго. И спим. И кушаем. Ням. А где деньги? Не понял, ну ладно.
Так, сейчас будем продолжать всем трейды кидать. Да. Трейд, давайте. Это не я ей уже халявное яблоко отдавала? Вроде нет, но все равно. Если это она, то ей повезло. Это не она. Давайте валить отсюда. Вот я это и дала. Вот. Лимонад, лимонад, лимонад. Мне дают лимонад, лимонад. Ура! Я прям счастлива. Это самый лучший втрейд моей жизни. Ребята, у меня есть лимонад и пицца. Ой, она только что приняла трейд. Не прошло 100 лет. Стой. Не успела таки тыкнуть. Все-таки я не успела на нее тыкнуть. Ну, давайте домой. Намыться надо будет. Идем. Застряла. Сейчас все захотят в больницу, и все скажут мне огромное спасибо. Так. По-моему, я уже 100 заработала, кстати. Не обращайте внимания на то, что иногда подлагивает. Это всегда так. Почти всегда так. А у меня запись идет, интересно. Да. Сейчас надо подождать, пока отлагает. А не шевер или что там? Я хочу в шевер. Динго пришел. Hello, goodbye. Лунтик, наверное, ты русский. Или Лунтик. Не знаю, какой национальности Лунтик, но обычно. Забейте, ребят. Видите, все хотят в госпиталь. Сейчас все будут брать мои золотые яблочки, как бы. Давай, принимай. Ага, Джулия, стой, ты красивая, по-моему. Давайте это девочки. Угу. Давайте потрейдимся и на детскую площадку повалим. Тебе трейд. Ого, поштыримся. Помню, как мы с Катей штырились. Катя... О, стой. Чё ты понтуешься? Вот чё ты понтуешься? На VIP-сервере мне вообще ни капельки не лагает. Вы о чем? Катя знает. Мы с ней играли и штырились на этой горке. Меня один раз чуть за карту не выбросил. Давайте. А арабская нет, это нифига не арабская, она вообще. Плохо меня отштырила. Так. Ну, блин, ребят, как мне вам снимать видео?